Білгород накрила темрява. У місті частково зникло світло та водопостачання. Повідомлялось про влучання по ТЕЦ. У Підмосков'ї працювало вороже ППО. А на Брянщині атаковано завод Електродеталь. Підпишіться на канал сій час», далі розповім докладніше. У ніч проти понеділка, 29 вересня, в Брянській області Росії відбулася атака на Карачевський завод Електродеталь. На місці влучання спалахнула пожежа. Про це повідомив російський телеграм-канал Астра. Зазначалось, що удару було завдано дронами. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив ураження та наголосив на стратегічному значенні цього підприємства. Він спеціалізується на виробництві електричних з'єднувачів і конекторів, базових елементів для військової техніки. Його продукція використовується у системах управління ракетами, авіаційній та космічній техніці, танках, бронетранспортерах та іншій бронетехніці, комплексах зв'язку та приладів управління. Пише він та підсумовує, що фактично електродеталь це частина ворожого військово-промислового комплексу, без якої зривається складання і ремонт сучасної зброї Росії. У цей час канал Ексіл Нова Плюс повідомив, що атака, ймовірно, була ракетною. Попередньо сили оборони України ракетним ударом уразили Карачевський завод Електродеталь у Брянській області, пишуть автори. Втім, Брянщина не єдиний регіон противника, де було вкрай тривожно. Увечері, 28 вересня, в частині Білгорода зникло електропостачання та водопостачання. Це визнав губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Тим часом Астра фіксував дим у районі місцевої теплоелектроцентралі. Ворожі пабліки скаржились, що на частині вулиць зникло освітлення, транспорт курсував з перебоями, світлофори не працювали. Ресурси противника повідомляли про прильоти на одній із ТЕЦ та підстанції Луч. Про атаку повідомив і телеграм-канал Нова Плюс. В Білгороді невідомі дрони влучили в ТЕЦ під станцію без світла, значна частина міста. До коментарів долучився керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко, який у своєму дописі чітко описав наслідки. Белгород ураження в районі підстанції та ТЕЦ. Зникло світло, за ним і зникла вода. Вірна ознака блекауту. Варто зазначити, що момент початку тотального блекауту у Білгороді потрапив на відео. Натомість Астра опублікувала відео з торгового центру в Білгородській області, де зникло світло. Але поки місцеві жителі опинилися у темряві, російські офіційні структури почали поширювати альтернативну версію подій. Росети заявили, що причиною блекауту стали несприятливі погодні умови. Їхні слова навів паблік Пепел. Ну і на фінал ситуація у підмосков'ї тут, у Воскресенську Московської області, криворука російська ПВ овкотре показала свою роботу. Цитую слова Петра Андрющенка. Російська ППО вдарила по приватному сектору замість збити наш дрон. Російська ППО найбільша загроза росіянам в Росії. Коротко прокоментував він. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк цьому випуску. Що це за історія, про яку днями повідомило видання Wall Street Джорнал. Коли після зустрічі Зеленського і Трампа журналісти написали, що е, Україна готується до контрнаста. Давайте так, Трампа проінформували про те, що Україна готується до наступу, е, про це Зеленський йому сказав. Е, там я не знаю, можливо, він зробив цей вис... ну, якби висновок да на там на основі свідчень його там радників. Того самого Кіта Келлога, спецпредставника, тому що журналісти і про це писали. І Волца, який раніше був радником, зараз постпрят ну, там постпред від Сполучених Штатів. І, а, але про це написали реально, що ми там утуємось до наступу. Можливо, у вас є якась інформація, що б ви про це сказали. Ну, якщо б міло, я б, конечно, или не сказав, але б напльов такої пругі, що забути противника. <laughs> вот. Ну, я не знаю, откуда эти источники Обычно, знаете, там, ну, политики, несмотря на то, что они выглядят так легкомысленно Но они обычно таких серьезных глупостей не делают То есть э, спалить там какой-то скрытый замысел, э, так чисто от нечего делать Ну, э, даже при всей, всей внешней легкомысленности Трампа я этого не допускаю я думаю, что имелось в виду что-то о том, что, значит, э, ну, как бы, когда вот такой паритет, если там Украине досыпать оружие соответствующего класса, да, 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 то, вполне, да. то вполне, вполне может фронт покатиться и обратно. Или, возможно, это такая интерпретация, скажем так, вот этой вот локализации э, Добропольского прорыва. Ну, то есть, формально это атакующие действия хотя там по большей части именно блокирующая, то есть наши их измором берут и правильно делают. Э -э -э и как бы мало того, я даже вот по, -по, -по Добропольскому направлению вернусь, если Россия туда э -э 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 досыпает ресурсов, так это же хорошо, потому что там абсолютно удобный для нас э -э -э формат ведения боевых действий. Ну пусть досыпают, их там как бы проще ликвидировать в этих условиях, когда они зажаты с обоих сторон. Вот. Другой вопрос, что они могут контрдействия совершить, там какие-то попытаться взять там Шахово, там с восточной стороны там или еще что-то, ну вот этим действиям надо препятствовать и мало того, так как и ожидаемые, то тоже можно им там как бы неприятности наделать. И вот мне кажется, что э, наша командование в этом ключе там, работает. Вот. Но ну, это в какой-то степени тоже атакующее действие. Может, что-то это. Ну, я бы не стал сильно гадать. То есть вряд ли Трамп о чем-то важном проговорится. А, а что он имел в виду? Ну, можно таких версий накидать. Мы отримаем томагавки нет? Почему размовы снова про это зашли? Ну, я не думаю, что они нам нужны. Ладно, даже так. Томогавки как бы имеют э, такую стратегическую задачу. Да, то есть у них и дальность соответствующая. Вот, а у нас э, все решается на оперативном уровне. Для нас гораздо важнее авиационный компонент. То есть томогавка он для того, чтобы куда-то далеко дотянуться и в какую-то точку попасть. А, вот таких болевых точек я в России сильно много не вижу. Поэтому как бы это не принципиально. Дадут нам там агавка. Ну, там тысячу нам не дадут точно. Там, если дадут пару штук, то, ну, может быть, они будут эффективно использованы. Но они погоды как бы на войне не сделают. А вот если наша авиация начнет работать эффективно по целям вплоть до оперативной глубины, ну или хотя бы тактическую сможет накрыть, вот это будет, конечно, гейм-чендж. А та ну, сколько нам їх дадуть, это може бути такое. Ну, Теоретично, якщо можна дати. Ну, я думаю, вряд ли об этом Эм... Трамп, ладно, давайте по Трампа завершимо. Трамп змінив свою точку зору, тому що він її реально змінив, тому що це частина тактики, коли. Інші інструменти не впливають, треба залякати Путіна. От, дивись, там гавки починаємо говорити. Наступ починаємо говорити. Ви паперовий тигр. Да, ми там будемо продавати всю зброю, яку тільки можна НАТО. Вони будуть продавати в Україні. Давай, сідай за стіл, тому що ну якби далі буде ще гірше. Це можна з цим пов'язати чи можливо зі зміною настрою? Знаєте, от, ну набридло йому вирішив сказати паперовий тигр. Там ну, я не знаю. Тобто, це ж Трамп. Ми ж не розуміємо всього. Или все намного глубже, хитрее, намного продуманнее? Ну, Трамп просто выглядит легкомысленно, на самом деле. А это человек, который победил на выборах в самой могучей в стране мира. И у него соответствующая команда. Там, если вы сомневаетесь в его адекватности, ну, посмотрите на Рубио. А Рубио в себе сейчас совмещает два главных поста. То есть, Трамп может там что угодно говорить, а делать-то э, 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 все равно это будет Рубио там, и другие там, э, представители кабинета. Но суть не в этом. Суть в том, что ну, очевидно, что у Трампа это тактика переговоров. Но это не просто болтовня. Не то, что он сегодня такое сказал, завтра другое. Нет, это именно ну, как бы последнее предложение Путину. Типа, ну, Владимир. Они о чем-то там договариваются. Мы, к сожалению, этого не знаем. Но, может, и к счастью какие на столе там у них они варианты обсуждают. Потому что мы слышим вот такую внешнюю болтовню ни о чем. Конкретные вопросы, которые они обсуждают, и в каком формате выхода из войны, мы не слышим. Мы видим только внешние признаки того, что у них там не все получается. И кто конкретно там больше мешает, что ли, достижению чему-то. Но сейчас очевидно, что Трамп, ожидает от Путина какой-то уступки. И поэтому как бы на него идет и наезд. И наезд звучит так, что ну, если как бы, этой уступки не будет, то значит формат продолжения будет следующий. Будем финансировать, и причем так постараемся дофинансировать, чтобы реально как бы, фронт покатился в обратную сторону. А это для Путина ну, смерти подобно. То есть военные поражения для таких режимов, как путинские, они как бы путь к краху бедность, там, то, что 95-й бензин пропадет, то, что там начнут по карточкам не только бензин, но и хлеб выдавать. Это режим не страшно. страшные военные поражения. И вот это вот как раз ему пообещал организовать Трамп, если как бы не будет достигнута компромисса. В данном случае компромисс не с Зеленским. Это они там на публику говорят, что вот договаривайтесь. Нет, они очевидно обсуждают конкретное форматы. Вот. Нам про них не рассказывают там, из каких-то тактических соображений именно из тактики переговоров. И там лишних ушей нет, которые бы нам это дело донесли. Мы можем об этом только догадываться. Но посмотрим. То есть в данном случае Трамп озвучил, что Владимир, типа, другого формата не будет, вот кроме того, который мы на стол положили. Если тебя не устраивает, значит начнется формат военных поражений России. А это, конечно, для Путина страшно. Не вот это вот то, что мы там страйками там выносим им там что-то там 95-й бензин. Да, хватит для армии, у них совершенно точно соляр. Ну да, надо. Ну да. Это все такое, там, поболтать в эфирах. А реальный, реальная проблема у них возникнет, если у нас наша авиация сможет наносить удары по боевым порядкам в тактической зоне. В тактической зоне. Выносить ее и, и тогда наши войска смогут продвигаться даже небольшими силами. То есть для этого нам не нужны там лавины пехоты. Это, это тактика как бы натовская, да, сначала все убить, а потом пехотинец зашел там повыковыривал, там, что осталось.